В это время года хмурится погода, и меняют листья свой обычный цвет. В это время года знак дает природа, что настанет осень и рассвет. Проказница осень опять ты пришла, и пламенем рыжим листву обожгла. Чтобы ветра не играли с огнем, пролила холодным дождем. И костры дымятся, и пора расстаться, летят куда-то в небе журавли. И ночами снятся, можно удивляться. Бабье лето отзвенело где-то, и уже не слышно песен при луне. Взгляд последний бросит, улыбнется осень и умчится просит на лихом коне.
уважаемые родители! Сегодня замечательный день в нашем саду. Мы отмечаем праздник осени, золотой осени, которая пришла к нам в гости. Листья пожелтели, одели свои золотые наряды, овощи и фрукты поспели и стоят на нашем благословенном столе. Вот сегодня мы начнем свой праздничный день. К вашему вниманию, уважаемые родители, средняя группа нашего садика «Ананайка». Осень топает по крышам, топ, топ, топ. Осень шлепает по лужам, шлеп, шлеп, шлеп. Осень листьями шуршит, осень ветерком кричит. Ах, осень, осень, золотая осень, мы тебя все в гости просим. Ах, осень, осень, осень золотая, мы тебя все приглашаем в гости. Это время года.
года. Осень золотая. Осень золотая. Осень золотая. Посадил дедушка репку, посадил дед репку, ухаживал он за ней, поливал он ее,
Ухаживал он все лето за репкой, и выросла репка большая-пребольшая. Удивился дедушка и решил потянуть репку. Потянет и не вытянет репку. И решил дедушка позвать бабушку. Дедушка. Пришла бабушка, стала за дедушкой, дедушка за репкой. Потянут и не вытянут репку. Бабушка позвала внука. Внук пришел, стал за бабушкой, бабушка за дедушкой, дедушка за репкой. Потянут и не вытянут репку. И внук позвал внучку. Пришла внучка, стала за внуком, внук за бабушкой, бабушка за дедушкой, дедушка за репкой. Потянут и не вытянут репку. И внучка позвала собачку. Пришла собачка, встала за внучкой, внучка за внуком, внук за бабушкой. Бабушка за дедушкой, дедушка за репкой. Потянут и не вытянут репку. И собачка позвала кошечку. Кошечку. Стала кошечка за собачкой, собачка за внучкой, а внучка за внуком, внук за бабушкой, бабушка за дедушкой, дедушка за репкой. Потянут и не вытянут. И решила кошечка позвать мышку. Мышка. Прибежала мышка, осмотрелась везде, стала помогать тянуть. Мышка за кошечка за собачка за внучка за внуком, внук за бабушка за дедушка за репкой. Потянут и вытянули репку. Вот и сказочки конец. А кто слушал, молодец. Ну, на сценке выступали Алиман кошечка, Экаим внучка, Арсен дедушка, Милана репка, Ибадат бабушка, Эльхан внук, Умар собачка. И наша маленькая мышечка Оселя. Позвольте представить вашему вниманию нашу старшую группу наших ребят, которые подготовили замечательные номера. Встречайте! Жушақ дейші тишкеде, жақшы көрі чалды. Егер сөйсің там шалды, әрі тұрам тіліңде. Жерге көрсің дәнегім, өсіп чыған білім бей! Менің мамын, бақта өсіп қалғамын, жесіп тойып құсағым, шекер таты таңдайым. Чалқынды да қандылам, ал бақ үмді білім бақ. Шегенде алында әйін бестен теге пау. Мен бұдайын, мен нан бұйым, мен жасымын, мен ғанмын. Бақтар келген бабаңда қуар болам адамға. Қиқанды сүйгілі, қызығын үйгі. Бұдайын нандан той өте, чорқып, ұдып, жүргілі. Виляр, нарды, жалкий спор, горох, морковь и помидор, кто для людей всего важней, кто полезнее, кто вкусней. Краснощёкий помидор, остальные сказал угол, из всех известных овощей самый нужный я людей. Ну, а значит, ел ему горох, не понимая, чем плохо.
Мне не дает покой мышки и очень любит ребятишки. Я слаще мёда и конфет, мне сегодня замены нет. Матко, что ты сказала? У меня зубов немало, во мне особый витамин, и заменимый кальцием, чтоб кожа бархатный был, что всегда не подвела, всегда останется в тене, я всем нужна, поверьте мне. Коле-голе, ленка ног, я приношу долго ног, шака, фасоль, лед, пыльна, лишь шуку наш меня. Листья золотые падают висят, листья золотые усуаются. Много на дорожках листья золотых. Мы букет хороший, сделаем из них. Мы букет поставим, а посередине стола очень золотая в гости написала. Если дождик пройдет вдоль, зонтик я беру с собой. Очень яркий и большой, желто-красно-голубой. Под кустом свернулся ежик, мокрый и колючий. И косит под лесом дождик, прогоняя тучи. Как ты мама, как папа, он бы делит.
may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Ooh, I, ooh, I, ooh, I, ooh, I. I'm in love with your body. Ooh, I, ooh, I, ooh, I, ooh, I. I'm in love with your body. Ooh, I, ooh, I, ooh, I, ooh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. Mm-hmm. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. Mm-hmm. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. Mm-hmm. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat. Tell the driver, make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. May be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you.